Всем привет! Если у вашего микрофона есть посторонние шумы во время записи, то это видео сможет вам помочь, я уверен в этом. Я вам покажу на примере устранения этой проблемы на микрофоне Yutong M1 Pro. Также этот способ подойдет не только к микрофонам Yutong, но и, как мне кажется, к любому микрофону, по сути, у которого схожий способ подключения. В данном случае это USB-B к USB-A. Я пропользовался этим микрофоном около полугода, чуть больше, и со временем я заметил, что начали появляться такие какие-то посторонние шумы, причем они появляются из ниоткуда и тоже исчезают в никуда, соответственно, можно записывать видео, и в этот момент, неизвестно почему, могут появляться такие шумы. И я задался вопросом, почему так происходит, начал выяснять, смотреть внимательнее на свой микрофон и пытаться понять, в чем же проблема. Также я пытался найти решение проблемы в интернете под популярными видео там от Панча, например, который про этот микрофон очень много так рассказывал. Но проблема в том, что решения под этими видео не было. Даже там оставлял комментарий под его видео там с этим вопросом. И он там отвечал какую-то ерунду по типу, вот надо разобрать этот микрофон, посмотреть, что внутри. Хотя я написал четко, что микрофоном больше полугода я пользовался и все было окей, никаких шумов не было. Такой ответ вообще меня не устраивал. Я понимал, что это не решение проблемы. Тут я начал внимательнее смотреть, что же происходит с микрофоном до того, как появляются шумы. У меня он установлен на штативе. Соответственно, когда я поворачиваю штатив, чтобы повернуть микрофон к себе и начать ним пользоваться, выходило так, что вот этот кабель, к которому подключен микрофон, он натягивался. И получалось так, что вот в микрофоне есть такое гнездо, в это гнездо заходит этот кабель. И, соответственно, когда кабель натягивался, то получалась такая ситуация, что в этом гнезде он немножко шевелился, и он мог стать в такую позицию, что как раз появлялись вот эти помехи. И при этом во время пользования самим микрофоном, когда он уже повернут в рабочее состояние, да, они могли появляться или исчезать, потому что в коннекторе он, немножко, коннектор в разъеме мог, двигаться сам по себе за счет того, что кабель четко не закреплен в разъеме, да, то есть если бы он был закреплен как бы жестко в разъеме, да, то, соответственно, такого бы не возникало. И я пришел к довольно-таки простому решению. Я решил закрепить этот кабель на самом штативе обычной проволочкой. И таким образом получается, что когда мы будем поворачивать штатив с микрофоном в рабочее положение, то выходит, что эта проволочка, она будет держать сам кабель. И кабель будет натягиваться только в том месте, начиная от проволочки, и заканчивая тем местом, куда уходит кабель, да, там столом, например. А вот эта зона, которая идет от проволочки до микрофона, в этой зоне кабель будет неподвижен, то есть он будет закреплен, и за счет этого вот эти помехи как раз уйдут. Вот такое решение, я думаю, что для тех, у кого тоже есть микрофон Yutong M1 Pro или обычный M1, это полезное видео будет, и вы тоже будете знать теперь, как исправить эту проблему с непонятными посторонними шумами. Я также находил в интернете комментарии в плане, что кабель, который идет в комплекте с микрофоном, он не очень качественный, дешевый там и так далее. Да, такая проблема тоже есть, честно говоря. Да, действительно, если вы уже задавались этим вопросом, вы могли узнать, что такие кабеля чаще всего используются в принтерах. Но есть эти же кабеля, которые именно разработаны для звуковой техники, там могут присутствовать дополнительные всякие фишечки, то есть сам кабель, он может быть медный, там, например, всякие дополнительные там штуки, которые помогают подавлять шумы, там могут присутствовать и так далее в кабеле. И такие кабеля, они, как правило, более дорогие, и в то же время более качественные, и через них звук передается качественнее. Если вы купили этот микрофон в комплекте с кабелем, то на этот кабель, конечно, можно рассчитывать, да, но если вы хотите уже более хороший звук себе, то лучше все-таки заказать
более дорогой кабель. Я, кстати, нашел интересный кабель на Алиэкспрессе, уже заказал его себе там буквально через неделю, где-то он уже должен ко мне прийти. Я оставлю ссылку в описании к видео, и когда он ко мне придет, я, наверное, запишу тоже видео по этому микрофону и расскажу, какой же все-таки результат у меня получился и получилось ли у меня добиться с этим новым кабелем, ну, более хорошего звука, возможно, меньше шумов стало и так далее. И это видео тоже я выложу на свой канал, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайк и оставляйте свой комментарий, ведь это поможет продвинуть мои видео и поможет разным людям, у которых есть подобные микрофоны, узнать, в чем же причина вот этих посторонних шумов в их микрофонах. Всем спасибо за внимание, до скорых встреч, пока-пока.